наблюдением и парящим снегом в вышине, волшебством, дарящим вдохновение. Вот его так не хватает мне. Прочь дела, заботы, волнения, чтобы уйти надолго в снежный плен, окунуться в зиму с наслаждением. Невозможно жить без перемен. Сказочное легкое скольжение, закрываю медленно глаза, я ловлю счастливые мгновения, взор свой стремляю в небеса. Ах, январь, красавица, кудесник, можешь чудесами удивлять, словно маг, лекарь и волшебник, даришь белизну и благодать. Ты вошел в неистовый кураж, и тебя уже не остановишь. Удивительный царит пейзаж, будто возрождение в жизни новой. Хочу почитать праздник Светлого Рождества с наступающим рождественским сочельником. Сочельник свежий, светлый, Рождество, спокойный, тихий вечер. Начнется в храме торжество, зажгутся ярко свечи, как символ мира и добра, и радости, и счастья. Восьмиконечная звезда горит, сверкает ярко, наряженная ель стоит, лучится огоньками, красиво, празднично блестит, встречает праздник с нами. Фигурки ангелов висят, поют Христа рождение, и колокольчики звенят, нам дарят смех, веселье. Сочельник светлый, Рождество, январские морозы, свершилось нынче волшебство, на лицах радость, слезы. Прощает грешников Господь, являет милосердие, и знаем, в полночь Он придет, путь осветим, осветит созвездием. Спасибо.